Приветствую вас, дорогие друзья! Вот и пришла зима, и пора зимних рисунков. Вот такой домик с метелью. Легко очень рисовать. Сначала рисую бугорочки. А вот здесь вот небольшой домик, квадратик. Только нижнюю часть квадратика не будет видно, так как он спрятан за моими снежными бугорочками. Теперь сверху треугольничек. Это крыша. От крыши с нижней и верхней точки две горизонтальные линии. Соединяю. Получилась вот такая объемная крыша. Также дорисовала линию. Это боковая стенка. Нарисую два окошка. Это просто квадратики. Также еще нарисую какие-нибудь перекладинки. Оконную раму. И сверху круглое окошко. Нарисую внутри крестик. Все, домик уже готов. Теперь осталось нарисовать месяц. И можно уже закрашивать. Все готово. Небо я закрашиваю самыми темными цветами. У меня есть синий и темно-синий. Я буду ими пользоваться попеременно. Возле Луны я использую синий. Вот сейчас вот темно-синий, то есть между Луной и домиком. Ну, чтобы мое небо заиграло разными оттенками. Возле месяца я закрашиваю небо очень осторожно, так как месяц у меня будет желтого цвета, и если я залезу на контур месяца, желтый цвет не перекроет темно-синий. Небо я закрасила, но для моих бугорочков нужен точно так же синий цвет, но немного тоном посветлее, не такого темного цвета, как небо. Сначала просто закрасила, теперь кисточкой наметила, где у меня будут эти бугорочки, чтобы не забыть. Все, теперь промыла кисточку, закрашиваю желтым цветом окошки, в них будет гореть свет, а также месяц. Пришло время для домика. Домик я закрашиваю коричневым цветом. Коричневый цвет я выбрала для передней стенки, то есть вот этого верхнего треугольничка и квадратика, который мы рисовали сначала. Закрашиваю очень осторожно, аккуратненько, чтобы не испортить окошки. Вот переднюю стеночку я уже закрасила, теперь мне нужно вторую боковую закрасить. Но чтобы она не сливалась с моей передней, я ее сделаю немножко потемнее. Такая почти даже черного цвета, темно-коричневого. То есть коричневый цвет я добавила черного и закрашиваю свою боковую стеночку. И видите, как она отличается. Сразу уже видно, где передняя, где боковая стенка. Этим же почти черным цветом я намечаю, где у меня будут располагаться бревнышки. Стараюсь их делать на одинаковом расстоянии, то есть одинаковой ширины. А для боковой стенки я взяла просто белый цвет и белым цветом уже сделала бревнышки. Конечно, можно не белым, а, например, охрой. Сразу же черным цветом обведу оконную раму.
делаю это очень аккуратно, тоненькой кисточкой. А теперь я сделаю моим бревнышком объем. Теперь я же уже знаю, где у меня каждое бревнышко начинается и заканчивается. Делаю небольшие округлости. Бревна же круглые. Так, форму я придала, а теперь нужно уже вот как раз объем. Для того, чтобы сделать объем, я сделаю низ каждого из бревна, я сделаю немножечко темнее. Вот сейчас, видите? То есть получается у меня почти черная полоска. Теперь я взяла коричневый цвет и низ каждого из бревнышка подтемню, а вот вверх наоборот высветлю. Для верхней части бревнышка я коричневый смешала с белым. И также поверх черной полосочки чуть-чуть подсветлю каждое из бревнышек. Это самый простой способ сделать объемные предметы. То есть нарисовать тень и свет. С бревнами я закончила. Перехожу к крыше. Сначала я немножко закрасила белым, а теперь вот такими волнами, даже можно сказать точечками, очень хорошо накладываются сугробики на крыше. Прям так заступаю за край крыши, чтобы она была такая воздушная и пушистая. Там большой объем снега. Теперь также создам тень. Здесь вот сбоку я белый смешала немножко с синим, получился голубой, и пройдусь вот здесь вот по краю, чтобы показать толщину выпавшего снега. Теперь верну своим бугорочкам форму. Также точечной кисточкой намечаю сразу же, где какой бугорочек у меня начинается, чтобы они отделялись друг от друга. Вот, а теперь на мою рабочую хорошую такую губку я ее сшила по краям, чтобы было удобно ее держать, и она была такой округлой формы. Я прохожу по сугробикам, создаю воздушные пушистые сугробики, очень удобно. Сугробиками я закончила, можно, конечно, их сделать еще и побелее, тут все зависит от желания. Теперь с помощью набрызга создаю вот сразу же и звезды, и снежок. Ну вот, снежок и звезды я уже сделала, осталось нарисовать только метель. Метель можно рисовать просто кисточкой, а также можно нарисовать ее, используя эту же губку, только я накладываю белого цвета на краешек самый тоненький и рисую вот такую спиральку.
Также беру кисточку и с краю по каждой из спиралек прохожу еще воздушной кисточкой, чтобы уточнить контур спиральки, где не получилось это сделать с помощью губки. Вот, метель моя уже хороша, но можно ее еще дополнительно украсить. Я по краю, по одному из краю, делаю вот такие точечки, как будто моя метель несет еще какой-то поток снежинок. И сразу моя метель, ее вихри становятся более нарядными. А я сделаю просто на каждой из метелек точечки, и мой рисунок уже готов. А если вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь. А также не забывайте нажимать на колокольчик, тогда вы не пропустите новые и интересные видео. И буду рада, очень рада обратной связи, вашим комментариям. Всем удачной, самой веселой, снежной, забавной зимы и пока-пока!